Всем здорово. И вот я решил И вот я решил поиграть в Five Nights at Warriors 3. Наконец-то я сел за эту игру. Но пока я уже сел за эту игру, уже вышла четвертая часть этой игры. Она называется Five Nights at Wario Origin, она вроде так, по-моему, называется. Потом, после этой части, мы сыграем вот в эту. Я не успеваю проходить вот эти пародии, как уже выходят новые эти пародии. Я просто-напросто не успеваю. Я не успел пройти первую часть, уже вышла вторая. Я не успел вторую пройти, уже вышла третья. Я начал засел за третью, уже вышла четвертая. Чё за, блин, за дурдом получается? Или я торможу? Походу, второй вариант получается. Походу... Я торможу. Ну ладно, ребята, давайте начнем и посмотрим, из чего себя представляет это и представляет собой третья часть. Уже тут Варио показывает себе стрёмную морду. Он отличается уже от всех двух частей. Здесь он уже крайне стрёмный, у него уже фиолетовые глаза начали светиться. Ну давайте нажмем с вами на F-Game. Ага. Первая часть, офис. Мы помним это место. Первую часть. Воспоминания. Что-то такая музыка играет. Вторая часть. Помним тоже. Принцесса там лежит. Офигеть. Так что за произошло-то? Принцессу убили. Да. Можно скипнуть, а то музыка какая-то грустная. Да как скипнуть это? Надо было нажать всего лишь Enter! Ой, ё-моё. Hello? Oh, thank God. You're in the house, right? Allow me to introduce myself. My name is Max, I'm one of the employees at your new job, but that's not important right now. What is important is for you to get out of there. I know someone hired you to watch over the house tonight because the family who is living there is on vacation, blah blah blah. Well, I don't know who told blah, you that blah, this blah, blah, some blah, sort blah. Of protection, but I'm pretty sure it was a prankster. You need to get out of there. That house you're in is apparently extremely haunted, and according to some files I have here, nobody has been living there for years. I'm not sure what kind of hauntings that exist in that house, but one thing is clear, I'm sure they are trying to get to you by playing with your mind. You might even go crazy and see the exit door as a hallway, for example. Stay focused, all right? Could come over, but I'm afraid that can make things even worse. Now, you must not move from the spot you're on during the night, alright? It's extremely dangerous in this situation. It's a good thing you put up the cameras throughout the building. Use them well, but keep in mind that you can only use them for a limited amount of time at once. Watch the power meter to make sure you don't need to charge it all the way back up. If someone should come in on the left-hand side, look to the opposite side of the room and wait. Don't look at your camera, just wait. You don't want to make eye contact, understand? Though in this room they might sneak up behind you as well, I'm guessing you will then see them in the mirror above the fireplace. If this should happen, immediately pull up your camera to make them go away. Got it? You should also watch them on the camera as often as you can, as it somehow makes them go a bit slower, I think. Once the sun rises, you are free to look for the exit, but remember, as I said, you might have trouble finding it. Heck, they might even shut the doors and windows completely. If you don't find a way out by tomorrow night, I'll give you another call. But do not, and I repeat, do not stay in the same room two nights in a row, okay?
That will make you easier to find. Good night. О боже, мне уже с самого того, как чувак рассказывал нам, как играть, как все это туториал нам рассказывал, уже Варио появлялся. В общем, я уже и пробовал играть в нее, я уже там заходил на вики... Не ври на себе. Варио, пожалуйста, не надо, уже игра страшная стала вообще, ребят. Мне уже с самого начала страшно. В общем, я в Википедии там прочитал, что типа там... Ну, я в американскую Википедию заходил, что там по-английски там... Там говорите, типа, привет, чувак, ты заперт в каком-то доме. И да, в общем... Вот сейчас была там картина Варио, как вы видели. Если мы видим картину или Варио или с левой стороны, или с правой стороны, значит, мы получаемся... Поворачиваемся в противоположную сторону, не поднимаем камеру. Окей. А если Варио появится над камином, где-то вот здесь, походу, вот здесь, я не знаю. Говорят там так. То... What the fuck? What the fuck? Ребят. А, да ё-моё, отстаньте меня! Мы уже с самого... Вы видите, у меня даже мурашки, блин, у меня уже даже волосы дыбом стали. Мне настолько, блин, ребят, страшно стало. Ребят. Твою мать! Я тебя ненавижу! Я чё делал не так? Я всё сделал правильно. Тебя с левой стороны не было. С середины его тоже не было. Вы видели, он был с правой стороны. Я провернулся в противоположную сторону. Что я сделал не так? Что я сделал не так? Чувак нам все рассказал, что ты типа запер в доме, и типа нам кто-то типа что-то какие-то денежки заплатил, что-то типа этого, чтобы мы охраняли дом. Хотя в этом говорится, что в этом доме уже никто не живет. Нам говорит этот чувак. Hello? Hello, hello. You're in the house. Ладно, скипнем его, чтобы уже начать настоящий хардкор. Блин, первая ночь, меня уже убил Варио. Вроде не кажется не так сложным, но, ребят, ну мне от страха ты все сделаешь. От страха посмотри, вот куда подальше увидишь. Так, Варио мы увидели. Уже увидели. Он уже вот он стоит, красавчик наш. Так. Скажи-ка мне на милость, как он мог меня поймать? Он был на картине. Я был повернут так. Его здесь не было. Вот здесь... Его здесь тоже не было. Так. Шаги, шаги, шаги. Мне это не нравится, ребят. Слышь ты, не борзи, ёпта! Дай мне хотя бы первую ночь пройти, а! Первую ночь пройти дай! Ой, вот ты уже где. Интересно, ребята, где я нахожусь? Я не понял. My location. Думаю, что мы здесь... Чё за хрень? А, у нас это, батарейка села здесь. Точно, он также говорил, следи... Вот там же говорил, следи за электричеством. Вот ты где, я тебя вижу. Блин. Приближается к нам. И я так думаю, что мы находимся здесь. Вот, тихо, тихо, тихо. Тихо, у нас садится батарейка, у нас... Мы на... Нах, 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 нах. Блин, Варио к нам сейчас пойдет. Мы находимся здесь, как я понял. О, нет. О, нет. Так, все, он здесь. Да что я сделал не так? Вот я специально наушники убрал. Что я сделал не так? Он был в картине. Что я сделал не так опять? Да что за хрень, я не понимаю, блин. Как надо еще разбираться, как в нее играть? Я третью часть и первую ночь пройти не могу. Хотя, если в третьей части Five Nights at Freddy's, там вообще была туториальная ночь. Да.
Я когда-нибудь пройду первую ночь, а? Этот гаденыш не дает мне пройти первую ночь. Вот зараза, вот он в картине появляется. И вот он. Так это что, галлюцинация, что ли, или что? Я не понимаю. Ну, следим за Варио. Куда он делся, ёпта? Где он? Блин, это всего лишь энергия кончилась. Ребята, уже... Блин. Ладно, ребят, это только, ребят, первая ночь. Нам мешает Варио, я так и не могу разобраться. Где он? А, тихо-тихо-тихо, вот ты, где я тебя вижу. Да, зараза, я опять забыл про энергию. Ребят, я толком разобраться не могу. Как в нее играть? Вот он опять. Вот смотрите, вот на этом моменте. Вот на этом моменте, ребят. Вот на этом моменте у нас к нам пойдет Варио. Я знаю. Поэтому бережем энергию. Нам она нужна. Я буду следить за ним. Мне он не нравится. Блин, есть способ подогнуть его. Видал? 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 Я видел. Я видела, видела, видел. Где он? Где ты, зараза? Давай, давай, давай. Уже... Где он? А он в картине, зашибись. Ладно, пофиг на него. Так, это наша текущая локация. Значит, это... мы должны присмотреться, где он находится. А! Блин, не успел. Черт, если музыка заиграла, значит, он где-то рядом. Вот он. Вижу, вижу, вижу. Так, у нас 2 ам. Тут уже 3 ам, хорошо. Главное, следим за Варио как можно чаще. Главное, чтобы узнать, где он находится. Это даст, ребят, нам кое-какое преимущество. Я так думаю, это только, ребят, еще первая ночь. Вот все. Опять он здесь. Опять здесь. Итак, ребят, у нас 3... Так, он там, он был слева. И как мне узнать, что он ушел? По шагам? Так, отлично. Так, Варио, ты где нах? Где ты, скотина? Хватит. Дай мне пройти. 4-й ам! 4 ам! Я буду так называть. 4 ам, а не 4 там, что-то там, часок. Так, бережем, ребят, энергию. Главное нам энергию берести. Потому что для нашего случая, если она кончится, нам пройдет полный пипец, ребят. О боже. Мне уже настолько, ребят, страшно. Что, ребят, настолько страшно. Где он? Где он? Так, главное, ребят, не паникуем. Если мы не знаем, где он может найтись. Ага, он где-то рядом. Давай, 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 сражайся. Тихо. Так. Близко мы его нигде не замечаем. 5 ам, хорошо. Осталась еще минутка. Дожить бы! Главное знать бы, где он находится, где Варио. Так. Самое главное, замечаем, что его нигде рядом нету. Это значит, что он обязательно где-то рядом появится, блин. Ребят, я молчу, потому что я боюсь нах. Вот это самое страшное, что я когда-либо играл.
За этот месяц, имею в виду. Я бы даже танцевал бы. Шестям, да! Да, детка, шестям. Да. Выберите комнату. Кухня. Ванная. Кухня, ванная, кухня, ванная. Блин, ребята, а что выбрать-то? Ну, допустим, кухня. Окей. Вторую ночь я не знаю, что там будет чувак говорить. Ну, пытаюсь понять. И английский я не так плохо знаю. Что так темно, кстати? Что это такое? Hello? Hello? Are you safe? Oh, good. You had me worried throughout the whole day. Да, мы здесь находились. So, where are you located? The kitchen, huh? Ага. I see. That's a good choice there. As you probably already noticed, it's very dark tonight. It's cloudy, the moon is small. Yeah, I'm not sure if you're able to see very much in there, but luckily, this is the kitchen we're talking about. You have an oven, or should we say a free light source, kinda. I doubt any of those electrical ovens work, but there's an old oven behind the desk there. If you put some fuel in, it should light up the room for a little while. However, be very careful. Ghosts can sense the light from very far away, and since you only have a limited supply of fuel, you should only use it when you know someone is standing in your room. Got it? This is where you must use your security cameras effectively. Follow them. Track them. This way you'll know if they're in the room with you or not. The scary thing is, if you light up your room while someone is in there with you, they will for sure go away. That's a fact. However, if no one is there, they will most likely come rushing. Понятно все. Понятно все. Когда это подсветка. В общем, свечит. Что-то там говорит, что типа, если кто-то там рядом, свети. Окей. Что это за нахуй было? Это явно кто-то будет. Я явно думаю, что-то будет. Вот и Луиджи появился, зашибись. Он уже к нам идет, ребят. Где-то Луиджи. Мы Луиджи спалили. Так, отлично. Мы палим по камерам, значит. Если кто-то рядом, ребят, значит, мы подсвечиваем. О, черт. Давай, заряжайся. Если кто-то рядом, мы подсвечиваем. Так, ребят. Блин, у нас уже затянулось время, ребят, настолько. Что прям настолько. Да, блин, я... Пипец забыл. Уже 2А. Чисто. Кто-то бежит, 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 бежит. Это был Варио. Я знал, я знал. Походу, знаете что? Я так и знал. Ведь видите, каждый раз, когда я светился, явно кто-то бегал. Я думал, что это явно Варио. Ну что ж, ребят, давайте с этим закончим. Если что, возможно, я вернусь к этой игре, буду продолжать ее, если будет время. Ну а пока, ребят, всем удачи, всем пока!